Володимир Иванович Корнеев родился 16 січня 1913 года в Саранске. Первые шаги в мотоспорте у делал в 24 річному віці. У період з 38 по 56 роки він брав участь у змаганнях з мотокросу, шосейно-кільцевих гонках та гонках на іподромі. неодноразово ставав чемпіоном Радянського Союзу та отримав звання заслуженого майстра спорту. У червні 1958 року. Саме завдяки ентузіазму та ініціативності Корнеєва на великій спортивній арені в Лужниках були проведені перші у радянському союзі змагання зі спідвею. Володимир Іванович Карнеєва. Я больше знал через отца, но личные встречи у меня тоже были и неоднократные. Я много раз встречался и догопился, и в Ровно, и э, в Тольятти. Э, он был, можно сказать, родоначальник э, советского спидея. Под его руководством и началом он организовал первые соревнования, которые в Москве прошли в Лужниках. В Лужниках вроде да. Тогда он э, сагитировал англичанина э, Хоскинса вроде бы, да, чтобы тот приехал, сделал показательные выступления, потом оставил э, этот англичанин мотоцикл. Еще такой был курьез э, интересный. Он оставил этот мотоцикл специально для спидвея. И его даже не знали, как на баланс принять, потому что в Советском Союзе приватного ничего не могло быть. И не могли определиться, кто же будет хозяином этого мотоцикла. З 59 по 75 роки Володимир Карнеєв виконував обов'язки головного тренера збірної Радянського Союзу зі спідвею. Під його керівництвом збірна країни двічі стає срібним призером командного чемпіонату світу. Серед його вихованців такі імена, як шестиразовий чемпіон світу зі спідвею на льоду Габдрахман Кадиров, чемпіон світу та Європи Борис Самородов, дворазовий віце-чемпіон світу з класичного спідвею Ігор Пеліханов та десятки інших не менш талановитих спортсменів. Під керівництвом Карнєєва виступав і у навининский мастер григорий Александрович ну я уже выступал как юниор уже как бы ведущий был команды поэтому естественно познакомили меня с старшим тренером сборной союза и корнеев он считается вообще основатель развития спидвея в ссср вот. ну я конечно был очень рады такой очень удивленный что вот такой человек имею знакомство. И пригласил, конечно, его домой к себе там с Трофимовым вместе, Владимиром Ивановичем, где мы беседовали, смотрел он, как я живу, какие у меня призы. Вот. Ну, призов, конечно, еще не было, потому что было только там пару кубков и пару медалей участия в области чемпионате Украины. Вот он сказал, что, говорит, я это хорошо запомнил, что я думаю, что здесь будет очень много кубков и очень много медалей. Почему? Потому что говорит, я вижу вашу перспективу и вижу, что вы достойно должны выступать в сборной Союза. Потом Владимир Иванович выезжал с нами, уже когда я был членом сборной страны, выезжал с нами, я очень хорошо помню, в Чехословакию, на полуфинал чемпионата мира командного. Он был тоже тренером главным. Вот. Где он... Он такой был очень быстрый, очень такой в плане как тренера. И к мотоциклу подбежит, и к дорожке, и посмотрит, как едут, и посмотрит, какая резина у тебя, и посмотрит, как ты себя чувствует, глянешь, как ты, как ты можешь тебе отдохнуть, может тебе то. Он в этом плане был очень активный. Вот. Ну, это именно теннисская работа, собственно говоря. Вот. Владимир Иванович, конечно, когда мы выступили в Чехословакии и выиграли, там и были польская команда, и чешская команда, и немецкая команда. Мы выиграли этот полуфинал, попали в финал мира. Вот. Владимир Иванович был очень доволен, он аж, аж ту вазу взял, поднимал ее вверх. Как-то эмоции такие были у него в то время, активные такие. Он нас бодрил. Правда, отношения у нас были с Чехами очень плохое. Это после 1968 года, где были события эти. И отношение было очень плохое. Я помню, даже мы шли под такой аркой переходной, где чехи плювали на нас, харкали на нас даже после нашего выигрыша, потому что мы заняли первое место и шли в жилетах, в костюме спортивном. Они такое даже делали болельщики. Ну, Владимир Иванович, мы говорили ему, он ничего не обращал внимания, не обращайте внимания, говорит, это все такое дело, что пройдет. С болельщиками, а вот то, что мы выиграли хорошо и то, что мы так выступали здорово, тем более, что мы выступали не то, что выиграли старты и приходили первыми. У меня было даже на одном вираже двоих спортсменов обгонял. То Владимир Иванович в таком был состоянии повышенном, что вот какая команда, вот как и молодцы, вот в таком плане. Володимир Иванович Корнеев был главным консультантом при строительстве гаровых треков в багатьох местах России, Украины, Латвии, Грузии и Белоруссии. Також метро радянського мотоспорту належить головна заслуга у наданні офіційного статусу льодовому спідвею, як в СРСР, так і за кордоном. В 1980 році Володимир Іванович Корнеєв перекваліфікувався з професійного тренера в професійні коментатори. Хоча вперше він взяв мікрофон у руки ще у далекому 53-му році в Ленінграді, коментуючи перші міста з мотокросу. Володимир Іванович неодноразово коментував змагання найвищого міжнародного рангу на рівненському мототреці. Потом Владимир Иванович приезжал к нам очень часто, ну как часто, почти каждый раз на ответственные соревнования, где он комментировал. Комментатором он был очень таким сильным комментатором, который в курсе дела был всех соревнований, которые проводились за границей, которые проводил ФИМ. Этапы чемпионата мира раньше информации было очень мало. Только один, один журнал был мотор ревью чешский, который выпускался и выходил там в полгода раз, попадал, может быть, к нам. А так информации было. Мало было очень. Поэтому Владимир Иванович, когда комментировал эти гонки, он очень много рассказывал болельщиков о предстоящих соревнованиях, о проходящих соревнованиях, о выступлении наших спортсменов в сборной Союза. Вот. Поэтому Владимира Ивановича всегда вызывали, и очень, я так думаю, если спросить любого нашего болельщика, когда комментировал Корнеев, то было очень интересно. Вот. Я вам скажу, что комментатор, да, казалось бы, комментатор, а это большое, большой как бы плюс, при, хороший комментатор при проведении соревнований, потому что болельщик смотрит, а еще нужна очень сильная информация. Что за спортсмен, когда он выступал, сколько он выступал, какая его перспектива, где он тренировался, какой тренер. Вот в этом плане он доступно очень и активно говорил этим болельщикам. Коментаторською діяльністю Володимир Іванович Карнієв займався до майже 90-річного віку. В останнє в Рівному Володимир Іванович побував у 92-му році, коли влітку коментував змагання особистого Кубку європейських чемпіонів та осінню гонку на приз ветеранів з підвею. Володимир Іванович Карнієв. Це зв'язда, безусловно, як і мотоциклятного спорту в целом. чемпион, неоднократный чемпион России, заслуженный мастер спорта, заслуженный тренер Советского Союза. Много работал в Федерации мотоциклетного спорта Советского Союза. Но ровенчане больше его знают, потому что он вместе с нашими руководителями ДОСАФа много сделал для того, чтобы здесь был спидвей в городе Ровно. А позже больше всего его знают как одного из лучших и, наверное, вообще лучших комментаторов, лучший комментатор бывшего Советского Союза э, соревнований по спидвей. Ну, конек, безусловно, э, Корнеева по городу Ровно. Это я приветствую вас, равенчане, в солнечном городе Ровно. Это было, э, ну, это его конек. И позже у микрофона... Владимир Иванович Корнеев, город Москва. Это звучало на весь стадион, безусловно, вызывало это аплодисменты. У него был очень такой сильный голод, как и он сам. Он сам был могуч, крепок, понимаете. И хотя он много сделал в предыдущие годы по комментированию соревнований в городе Ровно, но позже он в основном приглашался на крупные международные соревнования которые проводились в городе Ровно, в основном в городе Ровно. Поэтому он всегда приезжал. Его очень любили, еще раз повторюсь, очень любили в городе Ровно. Руководство встречался он, с болельщиками много делился. И было что у него взять, потому что он был большой знаток всех видов мотоциклетного спорта. Всех видов. Наверное ему не было в этом равных, безусловно, и мы на его, вот этом труд его, безусловно, дал многое для того, что первовенчане многому научились от него. За своє життя Володимир Іванович Карнієв не тільки прокоментував величезну кількість змагань, але також написав та видав вісім книжок, присвячених мотоспорту, випустив десятки програм змагань та опублікував сотні статей у різноманітних періодичних виданнях. Свою багатогранну діяльність він продовжував майже до кінця життя. Володимир Іванович, я пам'ятаю, як він і вдома у нас бував. дуже справедливий людина. когда-то помню в Риге мы ездили и ну, я уже с женой приезжал туда и один из спортсменов попросил меня, чтобы я его пропустил, потому что там у него нарисовывались спонсоры. Ну и мы договорились, я его пустил. А Корнеев, будучи специалистом в этой сфере мотоспорта, подошел к моей жене и говорит, Людмила, Скажи Володе, чтобы он больше такого не делал. Все-таки это спорт. И он э, не все люди понимают, э, когда спортсмен-спортсмена пропускает, даже делает это э, с, ну, незамеченным. Но специалисты то это видят. Так что скажи ему, чтобы он больше такого не делал. То Владимир Иванович, э, честь и хвала ему за то, что он все-таки привел сюда этот красивый вид спорта. И хочется, чтобы его дело, так как его уже нету, продолжалось и набирало ход. Ну, хотя бы такой, как в России. Володимир Іванович Корнеєв прожив багатогранне життя, пронісши крізь нього свою любов до мотоспорту та ставши прикладом високої майстерності для спортсменів, організаторів та вболівальників. 16 січня 2013 року, на могилі Володимира Івановича Корнеєва відбулося відкриття пам'ятника, присвячене його сторічному ювілею. Друзья, я дичу вважаю, що.